На территории приюта для бездомных собак вовсю кипит работа. Сегодня здесь достроят первый зимний вольер для животных, прошедших карантин. 17 хвостатых уже переехали в новое жилище. Ветеринар их проверил, проглистогонил и даже привил от бешенства. Ветеринарный специалист, с которым заключен контракт, это индивидуальный нашего города Болгаричинска, он эти все мероприятия будет проводить самостоятельно под контролем меня, как инспектора и городской ветеринарной станции, которой, которой, она будет предоставлять отчет о всех профилактических мероприятиях, потому что, знаете, бешенство – особо опасное заболевание. Проверить содержание собак и ход работ в приюте сегодня приехали специалисты управления ветеринарией и городского управления ЖКХ. Неделю назад при такой же проверке подрядчику выписали предписание оградить территорию и построить вольеры для содержания собак. Эти требования фирма выполнила. Скорее всего, подрядчикам также сейчас еще дадим также предписание вдоль карантинной зоны выстроить забор, чтобы у нас был отдельный проход, чтобы те посетители, которые будут приходить в приют, как бы не соприкасались с животными, которые находились в карантине, они непосредственно могли попадать вот именно в вольер, то есть где находятся животные. Сейчас в приюте живут 58 собак. Из них более десятка маленьких щенков, которых, кстати, может взять себе любой желающий. Приезжать сюда не надо никому без предварительного согласования. Значит, обращаться по телефонам. Телефоны, думаю, везде всем известны. Через бизнес-справку звонят нам регулярно каждый день. По много раз звонят по поводу животных. Вход на территорию без согласия владельца строго запрещен в связи с карантином. Попасть сюда можно лишь тем, кто разыскивает свою потерянную собаку или хочет приютить бесхозного четвероногого. Для этого достаточно просто оставить заявку в управлении ЖКХ по номеру 49 14 43 или 49 13 19. Кристина Добровольская, Михаил Величкин, программа «Город».